Я знову вітаю всіх глядачів телеканалу Скіфія. Поряд зі мною вже з'явилися наші перші гості. Сьогодні це Юрій Анточук та Андрій Жнивин. І говоримо ми сьогодні про відкриті державні дані. Я вас вітаю. Здравствуйте. Здравствуйте. Якщо у вас виникають якісь питання до нашого гостей, ви нам можете дзвонити номер студії не зміни 26. 36, 16, Або ви також можете писати смс на мобільний 066 712 79 13. Тож ми просимо вас надсилати нам питання і. Сьогодні, як я вже казала, ми будемо говорити про відкриті державні дані, і у вересні, наскільки я знаю, відбудеться другий форум, присвячений цій темі. Але я вам пропоную почати саме з того, що таке відкриті державні дані і як їх можна використовувати. Якщо говорити е -е, словами закона. Да, есть у нас закон про доступ до публичной информации и поправки определенные приводились, вот и даже себе на металл. Вообще закон, если читать, можно очень мало чего понять, но так, если адаптировать, да, то вот, ну, начнем с того, что такое публичная информация. Публичная информация ⁇ это вот как раз данные, которые были получены или которые находятся в, ну, скажем так, во власти, что ли, я не знаю, у э, подразделений, ну, у, у чиновников, можно так назвать. Вот. А публичные... Open Data непосредственно ⁇ это как раз вот эти вот э, публичная информация, которая предоставляется в формате э, читабельном и в том формате, который можно э, брать э, и э, использовать в разных информационных системах, визуализировать, чтобы это все было понятно вот и это если коротко ну по большому счету что, что это это может быть и зарплаты чиновников это может быть и э, уровень э, ну скажем так средней заработной платы по городу это и качество э, качество э, ну, смотрите, какая ситуация. По большому счету мы регулярно пользуемся публичными данными, открытой информацией, начиная от того, что мы просматриваем погоду, либо Open Street Maps, когда ищем какую-то улицу. Добавок ко всему публичной информации, например, наличие койко мест. Ну, нас интересует наличие какой-то мест в больнице. Это публичная информация, это открытые данные, которые можно было бы э, зайти на сайт и посмотреть, но опять-таки где они располагаются, на, на сайте больницы. А есть э, властные структуры, э, у которых есть своя информация. Это бюджет и распределение бюджета. И эти данные тоже должны быть выделены, и любой гражданин страны имеет право зайти и посмотреть. И плюс эта информация, как уже Юра говорил, должна быть в машинопечатном формате. То есть это либо тексты, либо RTF, либо DOC, либо Excel. Не, ну, неважно, какие форматы, эту информацию можно взять, скопировать и использовать в своей работе. Сейчас есть закон, который обязует публиковать эти данные вот в таком формате, чтобы можно было зайти на сайт и ее использовать, эту информацию. Давайте с вами поговорим про то, как это работает более детально, потому что, возможно, наши глядачи нас слушают и думают, что с того, что я там буду знать какую-то информацию ну, про да. чиновников. Самый простой пример, еще с 2013 -го года, вот мы запускали Херсонская карта округов, где житель, любой житель Херсона, Херсонской области открывает карту и видит, сколько денег выделяется на его дом, на ремонт крыш, водостоков, лифтов и так далее. То есть это открытая информация. Многие люди вообще не знали, что на их дом выделяется, скажем, 100 тысяч гривен на ремонт лифтов. Значит, человек открывает карту, и видит, что на его дом выделилось в прошлом году 100 тысяч гривен на ремонт лифтов. Де-юре. Де-факто лифт не работает. Вопрос: что дальше делать? Он опять же на этой карте смотрит, какой депутат ответственный за этот округ, куда относится этот дом. То есть это самый вот простой пример использования открытых государственных данных. Ну, а таких примеров очень много может быть. возможность рядовим гражданам контролювати власть. Ми зараз побачимо на екрані фотографії з минулого open data Forum. Давайте з вами поговоримо про те, коли відбудеться цього річ. ну, в, этом году, в прошлом году форум проходив в конце августа. Ми вирішили підтримувати цей формат, і в этом году будуть проходить 8-9 сентября. тоже в стенах Херсонского городского совета. В прошлом году был один день форум, в этом году мы решили провести двухдневный форум. Будет в два раза больше спикеров, будет очень много инновационных решений по использованию открытых государственных данных. Вот, ну, то есть я думаю, что каждый найдет для себя что-то полезное и интересное. Темы очень разные, но все связаны с открытыми данными, информационными системами. Мы обязательно, я думаю, повернемся саме до тем, которые будут розглянуті более детально на форуме. Яка в Украине ситуация с открытыми государственными данными? Это как-то работает? В Украине работает, если говорить вообще о том, какое место занимает Украина в мире, есть, скажем так, основные индикаторы, есть, основные, есть такой Open Data Barometer, Open Data Index, международные рейтинги государств, и Украина, если говорить про Open Data Barometer, занимает, по-моему, 52 или или 64-е, а в индексе 52-е место. Первые места это Великобритания, Америка, Франция. То есть мы идем к этому процессу. И есть сейчас очень много хороших, интересных проектов, которые запускаются. Взять, например, систему Прозора по публичной, да, державной закупивле. И опять же, вот статистика есть, что... С момента запуска Прозора в этом году, да, а на момент, вот, по-моему, августа Прозора, благодаря системе Прозора удалось сэкономить 2,9 миллиарда гривен бюджетных средств. То есть это ну, такой вот прямой показатель, да. И э, я считаю, что мы только на начальном этапе. Ну, то есть нам есть еще Украина пожалуйста. только присоединяется к этому международному процессу. Как тебе происходит за кордон? Про Украину а, мы поговорили. Ну, на самом деле, вот этот процесс, он не так не такой давний. Вообще инициатором всего этого процесса, естественно, был, были Соединенные Штаты Америки, потому что они запустили первый проект в мире в 2009 году — DataGov. Вот распорядители тоже информации, властные структуры были обязаны публиковать эту информацию. Вот в 2013 году была подписана вообще международная хартия большой восьмеркой вот, по открытым данным. Соответственно, все остальные страны, ну, которые желают, они потихоньку присоединяются, и Украина в том числе. Ну, вот в 2014 году я был в Штатах. Мы были в солт сити мы встречались с очень многими муниципальными учреждениями, директорами с мэром солт city мы смотрели изнутри, как это у них работает. В, ну, взять, например, полицейский участок. На сайте полицейского участка полностью видна информация о криноминогенной ситуации в городе. То есть можно зайти на сайт и увидеть, что значит, эта часть города, там было столько-то совершено преступлений, здесь было столько-то. Если говорить, и, и так практически в каждом муниципальном учреждении. То есть здесь идет инициатива больше от государства. У нас же сейчас больше идет инициатива от активных граждан. От общественников. Да. Тобто, це ж неможливо, я так розумію, цей процес запустити водночас, щоб всі державні структури мали систему відкритих даних. Це треба робити да, ну, Є вже закон, який об'язує їх публікувати в читабельному віді на сайтах. В ці всі дані. опять же, если говорить про те же штаты, то там даже э, на сайтах есть зарплаты, э, ну, зарплаты да, чиновников. Более того, э, если говорить про вот, там администрацию, то вся переписка, которая происходит, если она не под грифом секретная, это вся переписка онлайн, да. Если вы если вы работа, сидите на рабочем месте и ведете переписку, значит вы обязаны, э, ну как бы работать, да, не заниматься своими личными делами. Поэтому эта вся переписка даже доступна у них на сайте. То есть вот, ну, вот она, Open Data. То есть уже до такой степени. Нам, конечно, еще пока далеко до этого, но тем не менее, вот взять наш горсовет, то на сайте горсовета Херсонского тоже есть, в принципе, все письма, которые туда присылают, и распоряжения, они тоже доступны, в принципе, на сайте. Ну, до емейл переписки ще ми не дійшли. Да. Да. Ну, <свисту> <свисту> вообще... ну, можливо, все попереду. Так, да, да, яке да. чиновника сложно читати. Молодіжний квартал триває. Ми продовжуємо з нашими гостями Юрієм Антищуком та Андрієм Жневіним говорити про відкриття державні дані. Якщо у вас є що запитати в наших гостей, дзвоніть 2636... 16 або пишіть смс на мобільний 066 79 13. Тож, ми чекаємо на ваші запитання. Давайте поговоримо, ми ви вже згадували той момент, я вже питала про те, як рядовому громадянину може допомогти система відкритих державних даних. Давайте більш детально це обговоримо. Наприклад, в яких сферах життя? всіх. Ну, Реально, во всіх можна. Приведу пример. То, что опять же работает, скажем, там, и что пока еще мало использует у нас. Возьмем бизнес. Представьте, бизнес заходит в город, и он хочет открыть там ну, кафе, например. И вот он берет открытое государственный берет карту, накладывает на эту карту свой с, скажем так, со средней зарплатой в этом городе. Потом накладывает карту с, опять же, какая э, криноминогенная ситуация в этом городе. Тут же накладывает еще сверху информацию, э, ну, о качестве там воздуха, например. И он видит приблизительно, ага, здесь значит средние зарплаты такие-то. Здесь, ну, то есть, эту всю информацию он анализирует и понимает, надо ли ему открывать, где, в каком участке города лучше открыть кафе, где будет больше людей, например, да, у кого, в каком, где живут люди, у кого средний уровень заработной платы выше, чем у друг, в другом уровне. И эта вся информация, на самом деле, открытая должна быть. Вот. Это чтобы можно было более эффективно развивать бизнес и чтобы было более эффективно развивать гражданское общество. Вокруг у нас просто много информации, которая может быть полезной нам. Я уже говорил, что те же больницы, опять-таки с образованием, люди хотят отдать ребенка в ту или иную школу. Они интересуются, есть ли свободные места в школе. Заходят на сайт школы, смотрят, есть информация том, это или нет. Опять-таки наличие каких-либо программ в сфере здравоохранения, онкологические больные, есть ли, допустим, бесплатные какие-то препараты. Опять-таки, ну и как я уже говорил, койка места. Возможность использовать эту информацию достаточно широка и необъятна. Ну, можно взять любую сферу деятельности, вот, которая касается любого вот, гражданина, любого жителя страны, и переложить на ее доступность, то мы понимаем, что это нам позволит облегчить многие процессы. Давайте поговорим о том, как может изменить жизнь современной молодежи при активном использовании открытых данных и как скоро это может быть. Ну, наверное, мы перейдем к тому моменту, что во время форума мы будем презентовать определенные инновационные сервисы. В частности, молодежь, да, если говорить про молодежь, про школьников, то вот как раз на форуме будет презентована вот система, которую мы разрабатывали, система открытых бюджетов школ. Андрей пару слов скажет о ней. Ну, на сегодняшний день достаточно много обсуждений по поводу сборов в школах и Предлагаются различные схемы. Мы же предлагаем э, систему, которая позволит э, контролировать получение денежных средств, как бюджетных, так и частных, и их расходование. То есть этот процесс будет полностью открытый, с э, подтверждающими документами и с фотографиями. Это вкратце. Как э, еще? По М поводу молодежи. Просто да, хотел да. Ответ, э, Просто сейчас те, у кого дети учатся в школе, как раз и есть молодежь это для них. А как еще можно использовать? Ну самый тоже простой пример. Вот есть да молодой человек, девушка хотят пойти на какой-нибудь там, не знаю, вид спортом заниматься или какой-то кружок пойти. Опять же открывается карта и смотрится. Я живу здесь, что в, в районе там километра, например, есть такое. Он открывает и видит, что о есть такие-то секции, о можно туда пойти. А эта секция бесплатная, например, и человек идет и облегчается сразу же жизнь. Открыто, использование открытых государственных данных, э, использование информационных систем э, как бы и призвано, чтобы облегчить жизнь э, ну, граждан. Ну и плюс открытые данные, они позволяют э, кому-либо получить эту информацию, проанализировать и внести предложения по улучшению, по реструктуризации, например. Давайте уже беспосередньо перейдем эту форму. Якщо, мене ця тема, як я кто, например, от меня, интересует эта тема, как я могу улучшиться, чем же я просто пройти и стать с Участие абсолютно открыто, проходить будет бесплатно, бесплатно проходить будет в стенах Херсонского городского совета. Тут мы напечатали, есть специальный сайт, специальный сайт, который где расписана полностью вся информация, где это будет проходить, какие у нас будут спикеры. Еще формируется пока мисс программа, она будет уже доступна в конце, в конце августа, но на сегодня нам подтвердило больше десятка спикеров. И там будет, кстати, если опять же говорить про молодежь, у нас будет интересный спикер из такой радных испытаний о свиты консультативный центр мережи Education USA, который будет рассказывать про возможности получения высшего образования в Соединенных Штатах, опять же, за счет грантов. Да? То есть люди могут прийти и узнать, Сейчас есть на самом деле возможность у всех получить образование не только в Украине, но и за границей, в Европе, в Штатах, и на это даются Гранты на это даются деньги. И я думаю, что для молодежи, если мы говорим в формате молодежи, это очень хорошая возможность узнать об этом. На какие результаты вы разраховываете от проведения форума? В прошлом году, когда мы проводили форум, когда мы, вот это был наш первый шаг, мы пригласили много тоже интересных спикеров, экспертов. И по результатам форума у нас в некоторых городах Херсонской области, в некоторых селах более внедрены определенные цифровые технологии с использованием открытых государственных данных. Мы уже у вас как-то были по этому поводу общались, и мы надеемся, что после этой этого форума будет не не менее лучшие результаты. Я думаю, что что к нам будет подключаться. Мы планируем пригласить и областное управление образования, городское. Мы начинаем работать. Но ну, если мы уже возвращаемся к той системе, которую мы внедряем, то это сперва рассчитано на город. А в дальнейшем мы планируем уже дальше идти и по области, и за пределами города Херсона. Но думаем, что к нам подключаться из области, и они попробуют использовать эту систему и у себя. Я вам дякую и желаю успехов в вашей, я думаю, очень важной справе, как для места, так и для Украины в целом. Весімо спасіба іріантощук та Андрій Жневін сьогодні були у наших у нас в гостях. Говорили ми про відкриті державні дання. Ви обов'язково залишайтесь з нами. Бо після кліпу ми повернемось і поговоримо про те, що нам готує федерація горілового спорту у Херсонській області. Тож залишайтеся з нами.